Привет, ребят, с вами я, мистер Фиберлинг. В общем, сейчас вы не поверите, но я сейчас нахожусь на море. Да, это настоящее море, это не какая-то там фальшивка, не фотошоп, ничего такого. В общем, даже тут камни настоящие, песок настоящий, все настоящее. Ну и, конечно же, куда же без надписей на стене. В общем, сейчас все-таки как-никак лето. Нет, сегодня я не буду купаться. Жалко, конечно. Потому что мне пока что не разрешают. Говорят, что море типа холодное, нельзя пока купаться, должно прогреться. В общем, купаться мне не разрешили. А вот про ноги мочить ничего. Кстати, смотрите, какая-то палка гигантская. Смотрите. Очень большая. Тут, правда, сейчас от моря шумно, надо немножко куда-то подальше отойти. Я хотел сейчас не записывать видео, то как я ноги в море, в общем, мочу. Я хотел сходить вон туда. Там есть какая-то заброшка, мы с другом ходили год назад. Там было как бы... В общем, там была сетка, мы не могли туда залезть, потому что мы маленькие пока были, наверное, достать не могли. Хотя год прошел, мы выросли. Ну, в общем... Конечно, я сейчас один, тут никого нету, там отдыхающие купаются. Ай. В общем, решил я пойти туда. Кстати, отсюда сейчас море не слышно. Вот там что-то лежит, что это, собака или что это? Бревно, в общем, какое-то. На собаку, кстати, лежащую похоже. Иду я сейчас туда. Сегодня, наверное, видео не будет с Семой. Ну, как еще известно, мистер Адамот его зовут. Канал, точнее, его. Кстати, подписывайтесь на его канал, посмотрите видео, недавно вышло, где мы были на заброшке новой нашей, где школа сейчас находится, там заброшка есть. Мы там взяли 150 рублей, накупили всяких вкусняшек, сидели там, ели, в общем. Да, кстати, было все вкусно. Кстати, наберем как-нибудь примерно хотя бы 10 лайков наберем. И мы еще что-нибудь купим, снимем. Как мы идем туда, покупаем, там распаковываем, в общем. Так, а это что-то такое вот. Смотрите, какая-то проволока идет большая. Идет, вот она идет. Куда-то в море уходит. Я, кажется, понял, что это. Да, это то, что о чем я подумал. Эта проволока идет и держит вон тот буек. Да, вот под водой я вижу. И вон идет к тому буйку. Еще там есть буек далеко, еще там. В общем, короче, типа за буйки не заплывать. Без комментариев, что это. Матрас какой-то. В общем, кстати, я почти дошел. Наверное, сейчас поставлю на паузу. Пойду хотя бы. Дойду хотя бы немножко туда. Ну и покажу, что там есть. В общем, можно сказать, до встречи. Ну, точнее, не до следующего видео, но... Короче, 1, 2, 3. Так, ну вот, ребятки, я вернулся. Вот сюда мы хотели залезть. Здесь уже заросло все. Увеличилась в 2 раза стенка, непонятно как. Хотели мы залезть вот отсюда. Вот здесь можно было подняться, залезть туда. Но, по всей видимости, еще не дорос до этого. В общем, пришлось мне остановиться здесь. Я сейчас под деревом. Здесь тень хорошая. А там очень жарко просто. Жара сейчас, наверное, градусов 30, если не меньше и не больше. В общем, вы, наверное, думаете, если название называется «Костер из бумаги», где же костер? И где бумага? Вот бумага. Взял я старую тетрадь, ненужную уже. Но как я буду зажигать, вы, наверное, думаете, да? Да, простым способом. Как и все зажигают, спичками, конечно же. Потому что... Называется так, потому что из бумаги. Потому что он будет только из бумаги, что логично. Любой так сможет сделать.
Но и не просто он будет из бумаги. Еще добавлю какую-нибудь там бутылку, я не знаю. Попробуем найти какой-нибудь баллончик, взорвать его, не знаю. Вот здесь какая-то громадная штука. Может, пойдем туда. Сейчас увеличу. Куда-нибудь вон туда. Вот сюда, может, пойдем. Но это уже в следующем видео, которое выйдет, наверное, послезавтра. Это видео, наверное, выйдет либо завтра, либо сегодня уже выйдет. Смотрите, колючая проволока здесь надо мной. Окей, лишь бы она на меня не упала. Ладно, приступим. Где бы камеру сейчас поставить, я вот думаю. Ладно, здесь, наверное, как-то поставлю. Вот так. Надеюсь, вам видно, что вот спички здесь. Спички, кому интересно, стоят всего 2 рубля. Хотя, наверное, не видно вообще. Как-то надо так поставить. Аккуратно. Так, сейчас поставим. Одел я, значит, сегодня кепочку. Так. Потому что я сказал. Сейчас мой телефон в песок улетел. Фу. Так, вроде все нормально, чистенько. Ладно, сейчас на паузу поставлю и что-нибудь придумаю, в общем. Так, ну вот, ребятки, в общем, я поставил. Так, приступим. Спички старые, если что, здесь лежат. Так, надеюсь, вам видно. Так, ну что, зажигаем. Пошло дело. Давай, гори. Тут еще есть. Давай. Я должен сегодня это сжечь. Ну, вот, и все. Зажгли мы костер. Сейчас я что-то слышу. Чуть не обжегся. У меня еще вот много бумаги. Если вы думали, это все, что ли? Нет, это не все. Потом еще больше, наверное, принесу. Тетради 2-3, наверное, еще в следующий раз принесу. Но вы должны поставить лайк за это. Вот идет реакция. Костер. В принципе, он небольшой, но все же компактный. Давайте положим бутылку, чтобы она тут сгорела нафиг. Смотрите, как она делает. Давай. Она спит, она отдыхает. Ну давай, гори уже. Давай. Сейчас тут воняет жутко. Ну что поделать. Кстати, потратила всего лишь одну спичку, а сделала уже костер. Единственную спичку, одну. И такой костер. Это вам не хухры-мухры. Я спец в кострах. Так, вот здесь можно взять. Так вот, туда зафигачить. Давайте еще одну потратим. А то как-то халтурно мы все сделали. Сейчас реально воняет здесь. Я не шучу. Надо собака. Не хочет. Так, сейчас зажжем. Вот так. Нет, ну вы видели? Что это сейчас было? Давай нормально. Давай, вот так. Огонь прям в глаза идет. Тихо. Вот и все. Можно сказать, сожгли уже. Камеру я еле-еле поставил, она сейчас пошатывается. На видео это не видно, но она немножко пошатывается. Тут ветер просто сильно дует. Ну, не сильно, чтобы прям вот звука не было слышно. Но поддувает, в общем.
Давно я хотел купить микрофон, который подключается, ну, по Bluetooth к телефону, и можно так видео записывать. Ты стоишь где-нибудь там метров 10, а слышно все нормально. Денег у меня нету. Главная проблема сейчас у нас вообще в семье. Денег нет. Мы уже и металлолом сдаем даже. Да, период сейчас такой. Кстати, сейчас возьму камеру. Так. Смотрите. Как это я вижу. Смотрите, там снег падает. Ладно, это не снег, это вот это. Хоп. Горячее. Сейчас догорит, наверное, и пойдем куда-нибудь. Что-нибудь посмотрим. Хотя нет, у меня есть другая идея. Пойдем мы завтра или послезавтра. Все, на сегодня суббота. Сегодня суббота, поэтому Сёма не сможет сегодня видео записывать. Ну хотя бы до часов 2. Так, в общем, сейчас была пауза. Ну, в общем. Короче, шел сейчас какой-то пацан, типа спросил, что делаешь? Бумагу сжигаю, что? Незапланированная пауза сейчас была. Ну, в принципе, все уже. Дальше, наверное, гореть даже не будет. Хотя, может, и будет, не знаю. Вот здесь, смотрите, сейчас красиво было. Горит еще вот здесь. Правда, фиговастенько, но горит. Вау. Вы бы сейчас видели. Смотрите, там дельфин. Сейчас, если получится заснять. Там вправду был дельфин. Сейчас. Ну давай. Вон. Видели? Видели? Вот там черненькое пятнышко было. Сейчас попробую увеличить. Так. Ну, давай, покажись. Покажись. Во, там. Сейчас попробую заснять. Ну, давай. Вылези. Вот там было. В общем, вы поняли. Ну, здесь уже догорает очень даже хорошо. В принципе, все уже, наверное, больше гореть не будет. Ладно, я буду прощаться. С вами был мистер Киберлинк. Делитесь с друзьями, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.